А, Здравствуйте, меня зовут Вадим Костерев, я живу в Астане, в Казахстане, и позавчера я получал личную консультацию от Ивана Подгорных по инвестиции в недвижимость, а именно в ПАМ-счета. За эти полчаса я узнал столько нового о недвижимости и о инвестировании, сколько я никогда не подумал бы, что можно узнать. Иван рассказал фишки при инвестировании, как стоит выбирать себе фондовый в банке. В каждом банке есть фонд, где вам могут продать акции, и как стоит выбирать эти фонды, потому что их огромное количество, как стоит измерять стоимость чистых активов и сколько стоит вкладывать, сколько не стоит вкладывать. Ну, действительно, очень много полезной информации. Что еще мне понравилось в Иване, то, что я посмотрел на его контент, у него огромное количество бесплатных статей, огромное количество видео, книг, интервью, ну и довольно-таки интересный проект и его компания. Благодарю за консультацию, за коучинг, мне понравилось. Думаю, я буду начинать первые шаги делать в инвестировании. С вами был Вадим.